Снизить нагрузку на судовладельца. Мы проанализировали наши узкие места, где мы могли бы снизить нагрузку эту. И уже два месяца как отменена нагрузка на судовладельца в части 250-300 долларов судна, которое бралось за осмотры организаций, потому что сейчас они не осуществляются, это админуслуга. Второе, второе, вторая нагрузка это лоцманская проводка, которая занимала тоже большой ресурс до 3000 долларов судна на круг. То есть вы представляете, какие это деньги, это большие деньги. Мы со своей стороны снижаем тарифы, то есть и надеемся, что в два раза мы сократим нагрузку на судовладельца. Вы знаете, что мы ввели систему траншипинга, но это связано с морскими портами. Отдается преимущество все-таки перевозка грузов в контейнерах. Так вот, на базе Одесского порта создан такой хаб по траншипингу. И сейчас первые контейнеры должны пойти, кстати, и на Днепропетровске, на Запорожье. Сюда мяско укричет с Одессы. Там введен механизм более льготного наглообложения, если это будут перевозки контейнеров. То есть вот эти направления, которые мы запланировали, они у нас в 2012 году найдут полное отражение. Нам поставлена осенью прошлого года задача министра для того, чтобы мы сделали все, чтобы грузоперевозки и пассажирские перевозки на реке увеличить. Потому что у нас прекрасная река, прекрасные города, есть что посмотреть. И тот определенный бум строительства, который мы сейчас наблюдаем, он требует и интенсивных перевозок, в том числе по реке. Поэтому мы создали рабочую группу, куда вошли представители бизнеса, общественности, депутатов и ряд наших ведущих судоходных компаний.